السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, обязанностью общины верующих является всегда помнить обо всех повелениях Всевышнего Аллаха, которые Он дал нам в Священном Коране, снова и снова повторять их, и те, кому поручена эта обязанность, должны напоминать о них другим. К тем, кому поручена эта обязанность, относимся мы все, занимающие какие-то должности в общине и миссионеры. По милости Всевышнего Аллаха, в общине, кроме центральных органов управления, в каждой общине существуют еще и вспомогательные организации. Существует также центральная система управления всей общиной. В центральной системе управления каждой общины и во вспомогательных организациях общин каждого района и города есть должностные лица. И от каждого должностного лица ожидается, чтобы он, будучи могучей рукой помощи халифу времени, будет прилагать усилия, чтобы выполнять те свои обязанности, которые, по большому счету, являются обязанностью халифа. Так что, если бы все миссионеры и должностные лица общины поняли это, то вообще не произошло бы революционные изменения. Когда человек осознает, что Всевышний Бог дал мне возможность служить общине временно, в качестве благотворительности, или полностью посвятить свою жизнь служению религии, тогда он понимает, мне надо проанализировать самого себя, до какой степени я сам следую повелениям Всевышнего Аллаха, чтобы стать тем примером, стать которым является обязанностью служителя общины, для того, чтобы я мог напоминать другим об этих повелениях Всевышнего Аллаха. А если я только напоминаю другим, а мои дела противоречат этому или далеки от этого, то это является моментом большого страха, и очень необходимо читать истигфар и спрашивать прощения за свои грехи у Всевышнего Аллаха.
Просить прощения за свои грехи является очень важным делом, но в этом случае человек особенно нуждается в истихфаре. В этом месте, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я хочу четко и ясно разъяснить каждому, что никакое должностное лицо не должно считать, что назидание не является его обязанностью, а является обязанностью только амира общины или глав местных общин, или миссионеров, или одного-двух секретарей, или является обязанностью только главы организации Ансарулла, или отделения по воспитанию организации Ансарулла, или главы молодежной организации, или их отделения по воспитанию, или главы женской организации, или их отделения по воспитанию. Нет, это является обязанностью каждого секретаря. Является ли он секретарем по гостеприимству или ответственным лицом какой-либо вспомогательной организации, например, руководителем организации, ответственной за служение людям или ответственной за спорт? Каждый из них должен показать в этом свой личный пример, в какой бы области он ни служил общине. Я уже неоднократно говорил, что если так будет, то по милости Всевышнего Аллаха более 50% членов общины могут стать выполняющими все повеления Всевышнего Аллаха. Является ли это регулярным приходом в мечеть для совершения молитв, или регулярным совершением пожертвований, или это связано с выполнением своих обязанностей по отношению к людям? Так что служитель общины на каждом уровне в первую очередь должен посмотреть на самого себя, до какой степени он сам выполняет повеления Всевышнего Аллаха. В первую очередь он должен улучшить свое состояние, а во-вторых, он должен напоминать об этом другим. Также это является обязанностью каждого мусульманина Ахмадии, который претендует на то, что он дал обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему для того, чтобы произвести в себе чистые изменения, чтобы он постоянно следил за выполнением повелений Всевышнего Аллаха и снова повторял их. Если мы начнем так поступать, то можно будет совершить великую духовную революцию. И таким образом мы не только можем улучшить свое духовное состояние, но и сможем сообщить миру о высоком уровне истинной нравственности. Так что мы должны уделять этому особое внимание, искать повеления Всевышнего Аллаха и следовать им. В прошлой пятничной проповеди я рассказал о некоторых вещах, которые должны быть отличительными чертами верующего. И сегодня я тоже расскажу о некоторых отличительных чертах верующего. Месяц Рамазан является очень важным средством для улучшения человека. Если этот месяц, с одной стороны, обращает наше внимание к поклонениям, то, с другой стороны, он обращает наше внимание к исправлению своих недостатков и слабостей. Так что в этот месяц, постоянно держа в поле своего зрения повеления Всевышнего Аллаха, узнав о своих слабостях, мы должны приложить усилия, чтобы улучшить себя. Если мы не прикладываем для этого всех усилий, тогда мы получаем пользу только от приема пищи в сухур и ифтар, и при этом в нас не происходит никаких практических изменений, которые повысят уровень нашей духовности и воспитания. В этом случае это будет похоже на тех людей, о которых существуют известные анекдоты, когда им говорят, что надо держать пост и совершать дополнительные молитвы, и молитву таравих, они находят какое-то оправдание, чтобы этого не делать. И когда им говорят, что надо совершать коллективную молитву, они тоже находят какие-то оправдания, чтобы не делать этого. Но когда их спрашивают, придете ли вы на ифтар, они отвечают: да, конечно, мы не совсем неверующие. Мы не должны стать такими верующими. Люди, находящиеся в таком состоянии, и превращают религию в шутку.
И это вовсе не шутка. Такое состояние мусульман вызывает слезы. Да помилует Всевышний Аллах таких людей. Но уровень веры последователей Хазрата обетованного Мессии мир ему должен быть очень высоким. Мы без какой-либо уважительной причины не должны пропускать пост и обязаны держать пост. И также мы должны приложить усилия для достижения цели Рамазана, который является поклонение Всевышнему Аллаху. Чтение священного Корана в месяц Рамазан также является сунной. Джибраил вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в месяц Рамазан повторяли весь священный Коран. Поэтому каждый из нас должен уделять особое внимание чтению священного Корана в этот месяц и затем искать в нем повеления Всевышнего Бога и прилагать усилия для того, чтобы следовать им. Затем в месяц Рамазан совершается таравих намаз. Несомненно, это не является обязательным. Эта традиция началась только во время Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, для того, чтобы те люди, которые не могут совершать намаз тахаджуд, тоже смогли совершать дополнительный намаз, и чтобы они могли слушать чтение Кари, чтеца Корана. Но те люди, которые смогут проснуться для намаза тахаджуд, должны просыпаться для его совершения. Поскольку в эти дни ночи короткие, тем не менее, надо совершать намаз тахаджуд хотя бы короткий. И особенно это касается тех, кто держит пост, когда они просыпаются, вместо того, чтобы заниматься другими делами, они должны совершать тахаджуд намаз. Таравих намаз не является обязательным условием поста. И намаз тахаджуд тоже не является обязательным условием поста. Но, тем не менее, следует совершать дополнительные молитвы, поскольку верующим повелено совершать молитву тахаджуд и в обычные дни. Почему я разъяснил это? Потому что кто-то спросил у меня, является ли обязательным совершение как минимум 8 ракатов намаза тахаджуд. Поэтому я разъясняю, что совершение намазов таравих или тахаджуд не является обязательным условием для поста. Да, поклонения являются обязательными. И когда у нас есть время, мы обязательно должны читать дополнительные молитвы. Но обязательным для поста является чтение священного Корана. Это является сунной. Так что мы должны как можно больше внимания уделять чтению священного Корана. И, как я уже сказал, совершение намаза и дополнительные поклонения являются обязательными для каждого верующего. Да, в месяц Рамазана мы должны приложить усилия для того, чтобы создать еще большую красоту в своих поклонениях и молитвах. И мы также должны приложить усилия для поминания Аллаха. Так что с помощью благоприятной атмосферы месяца Рамазан, если у нас были какие-то недостатки в совершении молитв и дополнительных поклонений, мы в благоприятных условиях месяца Рамазан должны приложить усилия, чтобы избавиться от этих слабостей. Мы должны приложить усилия, чтобы избавиться от этих слабостей с намерением сделать это очень важное повеление Всевышнего Аллаха частью своей жизни. И это повеление не связано только с месяцем Рамазан, но является постоянным повелением для верующего. Так что каждый из нас должен понять, что намаз и поклонение являются одним из основных повелений Всевышнего Аллаха. В эти дни Рамазана большинство из нас уделяет особое внимание поклонениям, потому что они знают, что месяц Рамазан является месяцем благословений и месяцем принятия молитв. Поэтому мы тоже должны постараться обрести как можно больше милости Всевышнего Аллаха и получить пользу от этого месяца. В связи с этим я хотел напомнить, что Всевышний Аллах смотрит в самые глубины наших сердец, и Он знает о наших намерениях и принимает наши дела согласно нашим намерениям.
Поэтому мы должны оживлять мечети и уделять особое внимание поклонениям с намерением стать богобоязненными. И затем сделать эти поклонения, которые мы совершаем в этот месяц, постоянной частью нашей жизни. То есть, если в этот месяц мы привыкли совершать намаз тахаджуд или совершать дополнительные молитвы днем, тогда надо постараться сделать это постоянной привычкой своей жизни. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «О люди, поклоняйтесь Владыке вашему, который создал вас и тех, которые были до вас, чтобы были богобоязнены». В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «О люди, поклоняйтесь тому Богу, который создал вас. Достоин поклонения только тот, кто создал вас. То есть только Он вечен, поэтому любите Его. Праведность состоит только в том, чтобы иметь особую связь с Богом и все другое по сравнению с Ним считать никчемными. А что касается наших знаний и вероучения, то мы все знаем, что только Бог является тем, кто нас создал. Бог и есть тот, кто вечно живой. Он принимает наши молитвы, поэтому надо любить Его. Но, несмотря на это, большинство из нас не прилагает усилий для того, чтобы создать особую связь со Всевышним Богом, создание которой является необходимой. То есть ту связь, которая любую другую связь в наших глазах делает никчемной. В месяц Рамазан, под влиянием его особой атмосферы, люди начинают двигаться по направлению к этому, но затем, после месяца Рамазан, с большинством людей происходит так, что их стопы постепенно замедляют свое движение в этом направлении и затем совсем останавливаются. Так что мы должны приложить усилия, чтобы доказать, что кроме Всевышнего Бога любая другая вещь является никчемной. И для того, чтобы понять это, необходимо создать в своих сердцах богобоязненность. В этом аяте Всевышний Бог тоже повелевает: «Поклоняйтесь Всевышнему Аллаху, чтобы в ваших сердцах появилась богобоязненность». Целью поклонения не является стремление только к познанию Бога. Более того, его целью является, создав в себе богобоязненность, обрести высоты духовности. То есть целью поклонения является обретение глубокого понимания качеств Всевышнего Аллаха. И только когда это достигнуто, всякая вещь пред Всевышним Богом станет никчемной в наших глазах. Например, Всевышний Аллах изрекает в этом аяте: «Поклоняйтесь Владыке вашему». Владыка является тот, кто создает, затем постепенно воспитывает, взращивает и развивает. Так что, когда Всевышний Аллах повелевает: «Поклоняйтесь Владыке вашему», Он имеет в виду, что ваше будущее развитие всякого рода
связано с вашим владыкой. И когда мы будем поклоняться только Ему одному, то, получая пользу от Его качества владыка, поклоняясь только Ему одному, с одной стороны, мы получаем мирское развитие, а с другой стороны, наши духовные силы и способности тоже взращиваются и развиваются. В этом и содержится для нас назидание, заключающееся в том, что если наша духовность не развивается, то это означает, что мы не поклоняемся Всевышнему Аллаху так, как это следует делать. И в результате этого мы не получаем пользы от духовного воспитания нашего владыки. Когда мы будем поклоняться своему владыке достойным его поклонением, тогда мы сможем обрести духовную пользу от его качества владыка, и тогда мы будем развиваться в богобоязненности. И когда мы будем развиваться в богобоязненности, тогда наши поклонения не будут ограничиваться только месяцем Рамазан. Более того, они будут продолжаться целый год и целую жизнь. Так что нам необходимо уделять внимание поклонениям с такой мыслью. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в одном месте изрекает: факт заключается в том, что поклонение и является главной целью создания человека. Как сказал об этом Всевышний Аллах в Священном Коране: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». То есть поклонением на самом деле называется то, чтобы человек, избавляясь от всякого вида жестокости и кривизны, сделал почву своего сердца такой же чистой и ровной, как делает чистой и ровной свою почву земледелец. Так что крайне необходимо, чтобы вы поняли, что целью вашего сотворения Богом является ваше поклонение Ему, и чтобы вы принадлежали только Ему, и мир не являлся бы вашей главной целью. Почему я разъясняю это снова и снова? Потому что это и является той главной целью, ради которой человек и пришел в этот мир, и это и есть то, от чего он очень далек. Так что мы должны уделять этому особое внимание. Мне передали жалобу о некоторых должностных лицах общины, что они проявляют лень в молитвах, то есть они не приходят в мечеть молиться, и некоторые не совершают молитвы даже у себя дома. Их жены сообщают мне об этом, и мне очень стыдно от этого. Так что нам крайне необходимо проанализировать свои поклонения, потому что без этого невозможно обрести богобоязненность. А когда в человеке нет богобоязненности, тогда он не может выполнять своих обязанностей по отношению к Богу и обязанностей по отношению к людям. И вследствие этого он не может быть человеком, полезным для общины, и в его делах не может появиться никакого благословения. Так что нам необходимо всегда, будучи внимательными, заботиться и оберегать свои поклонения, чтобы мы обретали милости Всевышнего Аллаха и получили духовное развитие. Затем Всевышний Аллах дает нам следующее повеление: «О вы те, которые уверовали, не изменяйте Аллаху и посланнику. Вы измените тогда доверенному вам, в то время как вы знаете». Это повеление является очень важным и заслуживает особого внимания. Неоправдание доверия относится не только к большим делам, а включает в себя от самых маленьких до самых больших дел. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, который пришел для того, чтобы создать чистую общину, во второе условие своего баята включил условие, что дающий обет верности станет избегать такого порока, как хияна, неверность, измена, нечестность, предательство, мошенничество.
Любое зло, будь оно маленьким или большим, является злом. Но некоторые пороки бывают такими, которые порождают и другие пороки. И хияна тоже является одним из такого рода пороков. Всевышний Аллах сказал, что привычка проявлять нечестность делает человека нечестным в том, что ему доверено, и в выполнении своих обязанностей. Нечестный человек, сколько бы он ни говорил, что он совершает молитвы и поклоняется Всевышнему Аллаху, но, как уже сказано выше, поскольку целью поклонения является создание в себе богобоязненности, а богобоязненность означает из-за любви и страха пред Всевышним Аллахом выполнять свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и свои обязанности по отношению к Его слугам. Поэтому, если человек нечестен в выполнении своих обязанностей, то его нечестность отдаляет его от богобоязненности. Невозможно, чтобы человек был нечестным и при этом был богобоязненным и выполняющим свои обязанности. И в результате этого Всевышний Аллах не принимает поклонение такого человека. Нечестный человек не только далек от того, чтобы быть поклоняющимся, он не может называться даже верующим. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что в сердце человека не могут существовать одновременно вера и неверие, правдивость и ложь, и сохранение доверенного, и несохранение его. Так что признаком веры является правдивость и сохранение доверенного вам. Поэтому однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что у верующего могут быть другие плохие привычки, но только не привычка говорить ложь и обманывать. Значит, тот, кто лжет и нечестен в том, что ему доверено, не является верующим. Тема сохранения доверенного и спасения себя от нечестности является очень широкой темой. И от настоящего верующего ожидается, что он поймет важность и широту этой темы. И понять это помогают следующие слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В отношении 3 вещей сердце мусульманина не может быть нечестным. Во-первых, он не может быть неискренним в делах, совершаемых ради Бога. Во-вторых, он не может не желать добра каждому мусульманину. И в-третьих, он не может быть вне общины. Так что этот хадис включает в себя 3 вещи. Выполнение обязанностей по отношению к Аллаху, выполнение обязанностей по отношению к людям и преданность общине должным образом. В выполнении обязанностей по отношению к Аллаху, кроме поклонения, включается также выполнение тех обязанностей, которые бывают поручены служителям религии и людям, занимающим в общине какие-то должности. Если каждое должностное лицо общины и каждый служитель общины будет сам анализировать то, как он выполняет свои обязанности, которые доверены ему, то ему самому станет понятно, до какой степени он выполняет свои обязанности и оберегает то, что ему доверено. Затем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также сказал, что если вы не выполняете свои обязанности по отношению к своим братьям, то это тоже является нечестностью. Если вы причинили как кому-то боль своим языком или рукой, и, будучи мусульманином, не выполняли свои обязанности должным образом, то в этом случае вы совершаете хиянна, проявляете нечестность в отношении порученных вам обязанностей. Для мусульманина необходимо, чтобы другие люди находились в безопасности от его руки и языка. Значит, выполнение своих обязанностей в отношении каждого человека является обязательным для мусульманина. И невыполнение своих обязанностей делает его совершающим хиянна, нечестным в выполнении своих обязанностей.
तुम्हारी जुबान और हाथ से दूसरों को तकलीफ पहुंच रही है तो एक मुसलमान होने की वजह से तुम्हारी जो जिम्मेदारी है उसका हक तुम अदा नहीं कर रहे और हक ना अदा करके खयानत के मुर्तकिब हो रहे हो। बल्कि एक रिवायत में तो यहाँ तक है कि एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि उसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे इंसान भी महफूज रहें। बस हर इंसान के हकूक़ की अदायगी एक मुसलमान पर फ़र्ज़ है और उस हक की अदायगी ना करना उसे ख़ाइन बना देता है। फिर एक अहमदी के लिए जमाती निज़ाम की पाबंदी है। Затем для мусульманина Ахмади необходимо следовать системе общины и выполнять свой обет баята. Каждый член общины во время собрания повторяет обет о том, что он будет следовать системе общины. Так что это обещание тоже является его аманатом, доверенным ему, сохранение которого является обязательным для него. И крайне необходимо выполнять этот обет, используя все свои силы и способности. Связь с халифом времени и подчинение ему тоже являются необходимыми. И это тоже повторяется во время принесения обета. В отношении сохранения доверенного вам также следует помнить, что когда мужчина и женщина бывают связаны брачными узами, у них есть права и обязанности по отношению друг к другу. И их соблюдение является аманатом, сохранением доверенного. В этой связи аманатом для мужа является махр, брачный подарок жене. Мне приходит сообщение о многих случаях, когда муж после ссоры старается уклониться от того, чтобы давать женщине махр. Тогда как святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, в этой связи сказал, что тот, кто пообещал женщине дать махр, чтобы жениться на ней, но при этом у него есть намерение не давать его, то в этом случае он является прелюбодеем. А тот, кто взял у кого-то в долг с намерением, что он не вернет его, тот является вором. Затем посмотрите, до какой степени святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, ожидает от нас сохранения доверенного нам и увещевает нас об этом. Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал: если кто-то попросил совета у своего брата-мусульманина, и он дал ему какой-то совет, не опираясь на разум, то в этом случае он совершил хиянна, проявил нечестность. Если он не дал ему хорошего совета, посмотрев на все его обстоятельства, то это является нечестностью. Да, есть такие люди, которые, когда другие люди, доверяя им, просят у них совета, не дают им хорошего совета. Тогда как, когда у вас кто-то попросил совета, и у вас нет полной ясности и знания об этом, то сохранением доверенного будет то, что вы просто попросите у него извинения, и если вы знаете кого-то, кто может дать ему лучший совет, то сообщите ему о нем. Я также знаю, что есть такие юристы, которые дают людям, подающим заявление на предоставление убежища, неверные советы или проявляют в этом равнодушие. Но при этом они полностью получают свой гонорар. Такие люди причисляются к тем, кто является нечестным. Есть также и другие подобные им дела. Так что такие люди должны думать о том, что когда человек, доверяя им, пришел к ним за советом, они должны дать ему правильное наставление. В ином случае, согласно решению Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они совершают хиянна, нечестность, предательство. Поэтому надо быть очень осторожными относительно этих дел. О том, какого уровня должны быть сохранения доверенного вам, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: тот человек, который не раскаивается в прегрешении глазами, нечестности, получении взяток и в совершении любого недозволенного дела, не из моей общины. Если муж изменяет жене или жена изменяет мужу, то они не из моей общины. Для верующего в одного Бога крайне необходимо, чтобы он не нарушал права его созданий.
Тот человек, который нарушает права своего брата и нечестен по отношению к нему, тот не верует в слова «Ла илляха илляллах», «Нет Бога, кроме Аллаха». Всевышний Бог в Священном Коране, изрекая «Либасут таква», называет такву, богобоязненность, одеянием праведности, и это указывает на то, что духовная красота и украшение духовностью могут появиться только с помощью богобоязненности. И богобоязненность заключается в том, чтобы человек, используя все свои возможности, оберегал все, доверенное ему Богом, и также выполнял свои обещания, данные им людям, и сохранял доверенное ему. То есть соблюдал все, даже самые тонкие аспекты этого. Это означает, что поиск самых тонких аспектов сохранения доверенного нам, исследование им, делает нас выполняющими свои обязанности. Мы должны приложить для этого все усилия, все порученные нам дела и все наши обязанности являются нашим аманатом, тем, что доверено нам на хранение. И сохранение их является обязательным для нас, если мы хотим стать наследниками милости Всевышнего Аллаха. Так что каждому из нас необходимо глубоко поразмышлять об этом. Затем, для сегодняшней проповеди я выбрал еще одно повеление Всевышнего Аллаха, которое делает общество красивым. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Тех, которые расходуют в достатке и в стеснении, сдерживающих гнев и прощающих людям. И Аллах любит благодетельных». Как я уже сказал, выполнение своих обязанностей является обязательным для каждого мусульманина. А в этом аяте Всевышний Аллах разъяснил то, каким должен быть уровень выполнения своих обязанностей. Более того, Он еще больше увещевает нас о том, что красота общества создается не только из-за выполнения своих обязанностей, но и благодаря совершению пожертвований. То есть следует не только выполнять свои обязанности, но иногда и жертвовать чем-то ради их выполнения. То общество, в котором каждый человек соблюдает права другого человека и выполняет свои обязанности и даже жертвует чем-то ради этого, можно назвать обществом, подобным раю. И пример такого общества мы находим в жизни сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о чем Всевышний Аллах изрекает: «И они отдают предпочтение другим перед собою, даже если сами они в нужде». И когда человек живет с мыслью об этом и совершает такие дела, то в нем появляется дух жертвенности. И, удерживая себя от своих личных желаний, он желает добра другим и благодетельствует другим. И наилучший пример этого мы находим в жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда он простил даже убийцу своей дочери. И есть еще много такого рода примеров. Затем есть одно очень известное повествование о том, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увещевал своих сподвижников о том, как сдерживать свой гнев и проявлять высокую нравственность. Когда один человек в присутствии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, начал ругать Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, Хазрат Абу Бакр промолчал, а святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, слыша этого человека, улыбался. Но когда этот человек приступил все пределы, Хазрат Абу Бакр очень сурово ответил ему на некоторые его слова. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, услышал это, на его благословенном лице появились признаки недовольства, и он ушел оттуда. Затем Абу Бакр пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «Когда этот человек в вашем присутствии ругался в мой адрес, вы продолжали оставаться там. А когда я ответил ему на некоторые его слова, то вы покинули это место, проявляя недовольство». В ответ святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Когда этот человек ругал тебя, и ты молчал, то за тебя ответил ангел. Но когда ты ответил, то ангел удалился, и появился сатана». То есть, естественно, что святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
не было никакого смысла оставаться там. Вот так и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, воспитал своих сподвижников. Он превратил их дозволенный гнев в прощение, и он научил их оказывать благодеяние другим. Хазрат Аиша, да будет доволен ей Аллах, рассказывая о том, как вел себя в такой ситуации святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказала, что он никогда не мстил ни за какую несправедливость, совершенную в отношении него. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в адрес людей, приближенных к Богу, произносились сильные ругательства, и они были очень сильно притеснены, но им было повелено только, выбирая прощение, побуждай к добру и отстраняйся от невежд. Даже этот самый совершенный человек, наш пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был подвергнут очень сильным мучениям, ругательствам, злословиям и дерзостям. Но что делал в ответ этот человек, являющийся воплощением нравственности? Он молился за них. И поскольку Всевышний Аллах взял у него обещание о том, что если он отстранится от невежественного, то он будет защищать его честь и жизнь, и эти грубые люди не смогут напасть на него. Противники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ничем не смогли причинить вред чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и, будучи сами униженными и опозоренными, они падали на колени перед святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прося у него прощения, или, подняв против него меч, они были убиты. В связи с этим я хочу представить вашему вниманию еще один пример из жизни искреннего слуги святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть Хазрата обетованного Мессии мир ему. Во время судебного разбирательства, связанного с убийством доктора Кларка, Маулви Мухаммад Хусейн Баталви предстал перед судом в качестве свидетеля обвиняющей стороны. В это время адвокатом Хазрата обетованного Мессии мир ему был Маулви Фазлдин Сахиб, который не был мусульманином Ахмади, но являлся человеком с благородной природой. Чтобы опровергнуть показания Маулви Мухаммада Хусейна Баталви, он с упреком задал ему некоторые вопросы, связанные с его родом. Услышав этого, Хазрат обетованный Мессия мир ему сразу же остановил своего адвоката, сказав: «Я не позволю вам задавать такие вопросы Маулви Сахибу», и, говоря это, закрыл его рот своей рукой. Вот это называется высокой нравственностью. Он защитил честь своего врага, жаждущего его смерти, когда жизнь его самого находилась под угрозой. Маулви Фазлдин Сахиб, всегда рассказывая об этом случае, говорил, что Мирза Сахиб обладает удивительной нравственностью, когда человеку, который нападает на его честь и даже желает ему смерти, с той целью, чтобы опровергнуть его показания, задаются такие вопросы, которые задевают его честь, то он не позволяет задавать такие вопросы. Это является тем примером сдерживания своего гнева и прощения, и более того, оказания благодеяния, которые можно видеть в жизни искреннего слуги, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
то есть Хазрата обетованного Мессии и Махди мир ему. Хазрат обетованный Мессии мир ему в одном месте изрекает: сдерживающих гнев и прощающих людям. И Аллах любит благодетельных, то есть верующими являются те, кто сдерживает свой гнев, или те, кто прощает притеснителей, и они не совершают в ответ необдуманных вещей. Увещевая свою общину, он изрекает: целью создания общины является то, чтобы богобоязненность проникла в языки, уши, глаза и каждую часть тела членов общины, чтобы свет богобоязненности был внутри него и в его внешности. Он должен быть высоким примером хорошей нравственности, и в нем совсем не должно быть неуместного гнева и ярости. Я вижу, что у большинства членов общины все еще остается изъян гнева. Из-за самых мелких вещей у них появляется злоба и ненависть друг к другу, и они начинают ссориться. Такие люди не имеют ничего общего с общиной. И я не понимаю, что трудного в том, чтобы одному промолчать, когда кто-то другой ругает его бранными словами, и ничего не сказать ему в ответ. Исправление каждой общины начинается с исправления нравственности. Вначале человек, проявляя терпение, должен развиваться в воспитании своей нравственности, и самым лучшим способом этого является следующий. Если кто-то злословит его, то он должен в своем сердце испытывать чувство боли за него и молиться о том, чтобы Всевышний Аллах исправил его состояние. И никоим образом он не должен растить в своем сердце злобу против него. Как в мире существует один закон, так и у Бога есть один закон. Если мир не оставляет своего закона, то как Бог может оставить свой закон? До тех пор, пока нет никакого изменения в вас, в глазах Бога не будет никакого уважения к вам. Всевышний Бог никоим образом не любит, чтобы зверство занимало место таких прекрасных качеств, как кротость, терпение и прощение. Если вы будете развиваться в этих прекрасных качествах, то вы очень быстро дойдете до Бога. Пусть Всевышний Аллах в этот благословенный месяц Рамазан, с одной стороны, даст нам возможность увеличивать уровень наших поклонений и затем постоянно придерживаться их, и с другой стороны, Он дарует нам хорошую нравственность и даст нам возможность установить высокий уровень выполнения своих обязанностей и затем постоянно выполнять их. И, как я уже сказал, все те из нас, кто в каком-либо виде служит общине, в первую очередь должны показать свой личный хороший пример у себя дома и вне своего дома. Я еще раз хочу обратить ваше внимание к молитвам, о чем я уже говорил в самой первой пятничной проповеди месяца Рамазан. Еще раз хочу коротко напомнить: молитесь о развитии общины и о спасении от очень страшных планов врагов. И когда вы молитесь за себя, молитесь также за духовную победу ислама. И пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر